وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Бисмилля рахман рахим, ля хавля ва ля куввата илля билля. Итак, мы продолжаем читать третий бурдж, который является ответом на очередной вопрос Мухаммада Дибира аль-Бурджи. Задав эти вопросы Хасану Стару Кудыса Сюргу, он хотел тем самым развеять множество сомнений, которые появились в те времена в Дагестане. Вопрос состоит в следующем. Есть ли разница между тем, кто в тарикате, и тем, кто не в тарикате, в плане хорошего и плохого конца? Мы начали разбирать третий бурдж на прошлом уроке и прочитали, что люди, которые находятся в тарикате, больше других боятся плохого конца, то есть смерти в неверии. Итак, Хасан Устар Кудыс Сфиру продолжает. Очевидно, что в идущих по пути приближения к Аллаху богобоязненности больше, чем в остальных, и в итоге это спасает их от потери имана, как сообщается в аятах Корана, которые свидетельствуют о хорошей участи богобоязненных. Всевышний сказал: «О те, которые уверовали, бойтесь Аллаха и говорите правильные слова, и Аллах примет ваши деяния и простит ваши грехи». Согласно толкованию, Аллах будет доволен этими деяниями, они примутся и запишутся как благие. Также Всевышний сказал: «Поистине Аллах любит богобоязненных». Также Всевышний сказал: «Аллах принимает от богобоязненных». Также Аллах сказал: «Поистине наилучшие из вас перед Аллахом богобоязненные, поистине Аллах всезнающий и осведомленный». Не сказано «самый богатый» или «у кого должность выше», как многие полагают сегодня. Также Аллах сказал: «Те, которые уверовали и были богобоязненными, для них радость и в этой жизни, и в жизни следующей». Мы видим, что для мусульман сегодня нет никакого блага в этой жизни. Сейчас мусульмане нищие и униженные. Это все потому, что ислам для нас стал лишь лозунгом, который никак не подкреплен делами. Это касается любой области. Возьмем, например, акиду. Большинство тех, кто спорит об этой науке, далеки от богобоязненности и поминания Аллаха, а все разговоры о фикхе сводятся только к длине и форме бороды. Даже в тарикате в наши дни многие заняты внешним, а не внутренним. Мне рассказывали, как еще в советское время в одном селении мюриды прочитали маулид. На следующий день один из присутствующих на маулиде рассказал о нем очень большому мюриду по имени Махали. Тот спросил рассказчика: «Какое поклонение ты совершил прошлой ночью?»
Ответ был: мы просто легли спать. И тогда Махали сказал: этот маулид никак не повлиял на ваши сердца, иначе бы любовь, которая появилась в них, привела бы к ночному поклонению. И добавил: если ваши деяния остались такими же, как были до маулида, то какую пользу от него вы получили? В наши дни мы повсеместно наблюдаем различные маджлисы, речи, которые с удовольствием произносятся, садака, которые раздают, пение, которым украшают маулиды, теперь даже с аккомпанементом. Мы должны понять, что ислам так не распространить. Посмотрите на коммунистов: 1 мая, 9 мая, 7 ноября и другие праздники, парады и лозунги не смогли спасти их строй от развала. Любая система разрушится, если лозунгов будет много, а дел мало. Это касается не только коммунистов, это касается любой системы. Поэтому надо меньше болтать и больше работать. Полуголые певицы поют про имама Шамиля или Таля Бадру Алейна. Что бы он им сказал, увидев, как они прославляют его с открытым ауратом на сцене? Мы не должны использовать ислам как полотенце и вытирать об него свой грязный нафс. Из-за того, что мы так поступили с исламом, Аллах сделал так, что теперь мусульмане стали полотенцем для Америки, Англии и других западных стран. Хасан Устар продолжает: «И Всевышний сказал: и затем спасутся те, которые были богобоязненными». То есть те, кто в этом мире был озарен богобоязненностью, удален от ширка и различных грехов. Также Всевышний сказал: «Поистине спасется богобоязненный». Этот аят был ниспослан Абу Бакр радиаллаху анху. Аллах сказал: «И подготовлен рай для богобоязненных, таких как праведные халифы, имамы, шейхи, устазы». Дальше мы переходим к рассмотрению причин плохого конца. Мы прочитаем слова имама Газали, которыми он охарактеризовал свое время. Для нашего века они стали еще более актуальными. Имам Газали пишет: болезнь сердец распространилась больше, чем телесные болезни, по 3 причинам. Во-первых, тот, у кого больное сердце, не знает о своей болезни. В наши дни люди с сигаретой во рту рассказывают о том, какие у них чистые сердца и как они никому не причиняют вреда, при этом даже намаз не совершают. Во-вторых, люди не понимают последствий болезни сердца, потому что не видели своими глазами наказания. Что касается телесных болезней, то все видели, как от них умирают, поэтому люди стремятся от всего вылечиться. Если у человека больное сердце, то он до Москвы доедет, чтобы показаться специалистом, а если сердце охвачено духовными болезнями, он даже с места не сдвинется. Главное, чтобы было что есть и что пить. И в-третьих, как сказал имам Газали, и это никак не исправить, нет врача, который бы смог вылечить. Врачи – это ученые, но они сами больны в наши дни и не могут вылечить ни себя, ни других. Чтобы их духовные болезни не стали заметны, они вынуждены сами сбивать людей. Любовь к мирскому – это смертельная болезнь. Эта болезнь поразила и врачей, то есть алимов. Они уже не способны исцелять, ведь если они призовут к лечению, люди им скажут: «Вы лечите нас, но забыли про самих себя. Вы призываете оставить мирское, хотя сами целыми днями гоняетесь за ним. Вы говорите, что мирское ничтожно, а сами плаваете в нем, как рыба в воде». Имам Газали 1000 лет назад назвал 3 причины, по которым болезни сердца только увеличиваются. Они охватили всех нас. 90% всех проповедей касается того, как ходить в туалет, как совершать хадж, но никто не говорит про духовную эпидемию, которая охватила нас всех. Некоторые алимы боятся говорить об этом, потому что держатся за свою должность, другие стыдятся, потому что сами такие же, третьи еще за что-нибудь цепляются. Вот почему тем, кто был до нас, Аллах дал многое, а нам ничего не досталось. Хасан Устар продолжает: также причиной плохого конца является множество грехов, как явных, так и внутренних, постоянство в малых и больших грехах. Тут надо знать, что деление грехов на малые и большие актуально лишь для обычных людей. Как говорит имам Газали, для алимов нет такого деления. Для них все грехи большие, ведь любой проступок алима, даже самый маленький, это пример для окружающих. Поэтому Хасан Устар Кудайс-Сирру пишет своему муриду: «Сынок, смотри, не совершай запретных поступков на публике, иначе люди скажут: такой-то сделал, значит и мне можно». Хасан Устар продолжает: «Из-за этого тьма и черные точки охватывают сердце, и тогда человек перестает бояться Аллаха и плохого конца. Как наркоманы начинают с сигарет и доходят до тяжелых наркотиков, забывая о страхе и смерти, так и грешник постепенно перестает бояться Аллаха. Всевышний сказал: «И охватила их сердце тьма,
того, что они совершали. Их сердца сгнили и ослепли из-за обилия грехов. Удивительно, как люди привыкают к грехам. Впервые увидев мужчину, женщины стесняются и пугаются его. Если же она будет постоянно находиться в мужском обществе, то со временем начнет считать мужчин своими друзьями. Через какое-то время ей уже будет все равно, кто рядом с ней, мужчина или женщина. Устаз писал в Назмабе: «Раньше женщины убегали, увидев лишь подол мужской одежды. В наши дни женщины вообще забыли, что такое стыд и зачем стесняться мужчин. Поэтому Устаз из Батлуха говорил: женщин много, но когда доходит до женитьбы, их становится мало. Иными словами, мало тех, на ком можно было бы жениться. Они как белые вороны». Хасан Устар продолжает. Имам Газали, рахимахуллах, пишет в Ихья: «Без сомнения, грешник из-за своих грехов вредит своему иману. Иман неоднороден, он имеет 71 или 73 уровня. Наивысший – это «Ашхаду алля иляха илляллах». Самый низкий – это устранение с дороги всего, что мешает на пути. Поэтому является сунной устранять с дороги все, что может навредить или помешать путникам: умершее животное, большой камень и так далее. Так мы устраняем трудности для мусульман. Хасан Устар продолжает. Примером этому можно служить утверждение: человек неоднороден. Он состоит из 71 или 73 частей. Важнее всего в нем сердце и душа. А наиболее низменная часть – это уход за своим телом, такие как подстригание усов. Тут надо сказать, что в некоторых мазхабах это является сунной. Просто некоторые течения выбрали это действие в качестве опознавательного знака, чтобы выделить себя среди других мусульман. Впрочем, этот вопрос по-разному решается в разных мазхабах. Уход за своим телом, как то подстригание усов, подстригание ногтей – это известная сунна. Мы должны подстригать все ногти и не оставлять, как некоторые, один ноготь на мизинце. Имам Газали говорил: «Я не видел недостатка больше, чем когда у человека была возможность что-то сделать, а он не доделал это до конца». Хасан Устар продолжает. Очищение кожи от грязи, чтобы отличаться от грязного скота, измазанного в своем же навозе. Ведь скотина так неприятна из-за своих длинных ногтей. Это был пример. Иман подобен человеку. Как человек может быть неряшливым, неухоженным, с длинными и грязными ногтями, так и иман может быть слабым, основанным лишь на произнесении шахады, лишенным других ветвей веры. Отсутствие шахады говорит об отсутствии веры, подобно отсутствию души в теле. Тот, кто просто признал шагаду и посланническую миссию Мухаммада, саллиллаху алейхи вассалям, подобен безглазому человеку, у которого отрезали все органы, оставив только душу. Сами подумайте, если нет жизненно важных органов, как долго продержится душа? Он близок к смерти, и в нем еле-еле держится одинокая душа, от которой отделились все органы, которые укрепляли ее и которые укрепляла она. Так и человек, в котором есть лишь основа веры и который скуп на праведные деяния. Он близок к выкорчевыванию дерева его веры, когда его настигнет бушующий ветер приближения и присутствие ангела смерти. Как дерево будет вырвано с корнями, так и человек погибнет без веры. Это касается тех, кто удовлетворяется только шахадой, не совершая никаких дополнительных видов поклонения. И любой иман, который не зиждется на убежденности, ветви которого не раскрылись в праведных деяниях, не сможет удержаться при порывах жуткого ветра, когда человеку явится лик ангела смерти. Страшно за его участь. Лишь регулярное и постоянное поклонение, а это поклонение мюридов. Речь идет, конечно же, про поклонение, которое было совершено ради Аллаха без дополнительных целей. Поклонение, совершенное ради Аллаха, подобно дереву с сильными корнями, которому никакой ветер не страшен. Лишь регулярное и постоянное поклонение делает корни прочными. Обратись к 4 тому, страница 6. Также имам Газали пишет на 7 странице: «Грехи для имана подобны вредной пище для тела. Человек обязательно отравится такой едой». Для имана запретная еда представляет куда большую опасность, чем просто вредная. Запретная еда приводит к тому, что человек начинает совершать запретные действия. Несмотря на то, что религия дозволена и есть возможность совершать хадж, наше население уверенно сходит с ума именно из-за того, что многие едят запретное и сомнительное на деньги, полученные от ростовщичества, убийства и грабежа. Именно поэтому нрав людей так сильно испортился. Всевышний сказал: «О посланник Аллаха, ешьте благое и чистое и совершайте праведные деяния». В Рухуль Баян сказано, что Аллах сначала велел есть чистое
и лишь потом велел совершать благие деяния, поскольку лишь на основе дозволенной и чистой еды человек может совершать праведные поступки. Это надо хорошо усвоить. Многие ищут защиты от явного вреда, не обращая внимания на вред духовный. Имам Газали продолжает. Он не ощущает этого, пока его состояние не изменится. Вмиг он заболеет и вмиг умрет. Так же и с грехами. Конец слов имама Газали. Человек грешит и вмиг может потерять веру. Хасан Ус-Сар-Кудыси продолжает. Что касается саликов, салики соблюдают адаб постоянно, насколько могут. Для них ислам – это не пустой звук, как для большинства сегодняшних мусульман. В их сердцах зиждется искренняя любовь к исламу, и эта любовь увеличивается и увеличивается день ото дня. Что касается саликов, то первое, чему их обучают наставники, это покаяние, истихфар, и салават пророку, саллаллаху алейхи вассалям, в надежде, что Аллах заменит их греховные поступки праведными. Ведь праведные поступки, будучи совершенными с искренностью, приближают тебя к Аллаху и отстраняют от греха. Хасан Ус-Сар-Кудыси продолжает. Всевышний сказал, те, кто совершает мерзости и вредит самим себе, когда вспоминают Аллаха, просят у Аллаха прощения грехов. Также Всевышний сказал, кто совершит недозволенное или навредит сам себе, и затем попросит прощения у Аллаха, найдет Всевышнего прощающим, милостивым. Еще Аллах сказал, поистине, благие деяния устраняют запретные. Они смывают с человека маленькие грехи. В одном из хадисов сказано, за каждым греховным поступком совершай благой, он смоет прегрешение. Если же мюрид совершает грех, он кается 1000 или 500 раз в день, как приказывают наши устазы. Ибн Маджа передает, если вы ошибетесь и ваши ошибки дойдут до верхних пределов, а затем покаетесь, то Аллах примет ваше покаяние. Ат-Табарани и Аль-Байхаки передают, ангел справа руководит ангелом слева. Когда раб совершает благой поступок, ему записывается 10-кратное воздаяние. Когда он совершает грех, и ангел слева хочет записать его, ангел справа говорит «подожди». И ангел слева ждет в течение 6 часов. Если раб попросит у Аллаха прощения, то ему ничего не запишется. Если же он не покается, то этот проступок запишется ему одним грехом. Это большая милость для мюридов. Надеемся, что мы с вами тоже сможем получить пользу от этой милости Аллаха, совершая днем и вечером вирды, которым нас обучили устазы. И мы надеемся, что эти уроки принесут пользу нам, а затем слушателям и зрителям. На этом мы закончим наш урок. أو أراد شكورا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك
أولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما صدق الله العظيم.